Эти кадры были сняты на следующий день после появления ролика о молочной реке в сети. Как видно, вода почти прозрачная. Вновь белая река стала сегодня утром. Правда, оттенок не такой насыщенный. Как нам рассказал местный житель Иван, за изменением цвета пивоварки он наблюдает ежедневно. Ну вот сейчас время обед. Эта белая муть прошла уже, как видите, река прозрачная. Ну уже несколько дней подряд с утра, то есть эта ситуация повторяется. Мнений об источниках выбросов в интернете множество. Кто-то предполагает, что это краска, кто-то, что жидкие бытовые отходы. Иван уверен, это точно не канализация. Так окрасить воду могли только технические предприятия. Это, безусловно, предприятия и сливают примерно на промежутки, начиная вот от Кутузова и до строителей. Вот в этом промежутке где-то это предприятие находится. Там цементный завод, еще не знаю, какие там асфальтовые. Как отмечают эксперты регионального Росприроднадзора, жалобы на внешний вид пивоварки поступают каждые полгода. Яркий пример тому произошел в 2017 году. Среди зимы река внезапно позеленела. Тогда в составе воды обнаружили безобидный пищевой краситель. Другой случай показал, что концентрация вредных веществ в реке превышена в 200 раз. Сейчас управление Росприроднадзора проводит проверку по факту окраса пивоварки в белый цвет. Предварительно специалисты выдвигают следующую версию. В реку стекают жидкие отходы из городской ливневой канализации в районе улицы Енисейская. А вот как попадает окрашивающее вещество в ливневую канализацию, установить до настоящего момента не удалось, к сожалению. Пробы воды были отобраны. Ожидаем мы результатов примерно к 22 августа. И вместе с результатами эксперты сделают нам заключение экспертное о токсичности или нетоксичности этих стоков. К слову, река Пивоварка является объектом Федерального государственного экологического надзора. И ответ на вопрос, почему она систематически подвергается загрязнению, мы рассчитываем получить вместе с результатами проверки. Анастасия Бертенева, Алексей Фризин, Александр Антропов. Наши новости.